Это самые быстрые после магнитных свечи Akko Silver V3 Pro. Стоят ли они своих денег и так ли заметна их так называемая скорость, или же это все-таки не особо-то и заметно? Перед видео хочу сказать, что больше Fortnite у меня на канале не будет. Почему так и что я дальше собираюсь делать, я коротко напишу во вкладке сообщества на DS сервере и создам телеграм-канал, на который я оставлю ссылку в описании. Ну и еще подписывайтесь. Приходят эти свечи в такой фирменной коробке, как и все остальные свечи от Akko. В целом-то коробочка красивая, и сами свечи вставлены будто какие-то конфетки-шоколадки. Это прикольно. Я заказывал только одну коробку на 45 свечей, чтобы поставить их чисто на ряд с буквами и на еще некоторые кнопки. Если вам нужно больше, то заказывайте столько комплектов по 45, сколько нужно. Жаль, конечно, что нельзя заказывать более точное количество свечей. Теперь их нужно ставить в клавиатуру, о которой, кстати, у меня есть видео, вот оно в подсказках. По характеристикам у них 3,3 мм Total Travel, 1 мм Pre-Travel, а сила нажатия 40 грамм. Silver свечи называют какими-то быстрыми и хорошими для игр как раз таки из-за 1 мм до активации клавиши. Типа дилея меньше, так как у многих свечей 2 мм до активации клавиши. По ощущениям, мне в целом-то понравились эти свечи. Смазанные они с завода не идеально, но пользоваться можно более чем. Но есть проблемка такая. Эта смазка просто выходит из свеча почему-то. Конечно, если сравнивать, то в MMD Princess намного лучше смазано все. Но у них есть одна проблема, с которой я столкнулся, но об этом я расскажу уже позже. Зато, может для кого-то это минус, но когда еле нажимаете на Silver Switch, то клавиша срабатывает, ну это понятно, так как 1 мм до активации. Лично мне это нравится. При долгой игре, там где слишком много нужно нажимать всего, становится немного проще, так как они жмутся довольно легко и пальцы не так устают при активной игре. По звуку могу сказать, что он мне нравится. Он не такой глухой, как в Gateron Milky Yellow, то есть четкий звук нажатия и все отлично ощущается. По громкости не прям громкие, но и не самые тихие. В целом мне нравится. Вот саунд-тест на GMK81 всех свечей, которые я сравнивал. Насчет дилея какого-то маленького, то, честно говоря, особой разницы нет во время игры, так как это вам не даст никакого буста особого. Если вам не особо важен какой-то маленький дилей и хочется более звонких свечей с более хорошей смазкой, то я бы посоветовал MMD Princess линейные. Но есть одно дно. Эти свечи хоть и линейные, но ход у них не самый обычный. Вначале жмется тяжелее, а чем ближе к концу хода, тем легче. В целом-то это мне нравится. Смазанные они очень хорошо, эффекта песка вообще не ощущается. Также есть выбор между разными версиями с разной силой нажатия. Лично у меня 38 грамм. А теперь о неприятности, которые у меня возникла. У меня они дабл-кликали. Я не знаю, многих ли так с этими свечами, но в отзывах я такого не видел. Но мне деньги все-таки вернули, так еще и возвращать сами свечи не пришлось. Но если у вас с ними нормально, то это прекрасные свечи.
В общем, Акко Silver мне понравились. В них не такой звонкий звук, как в MMD Princess, но и не такой глухой, как в Gateron Milky Yellow. По тактильным ощущениям мне понравилось. Нажатие ощущается четко, но ощущается еще и эффект песка из-за не самой лучшей смазки. И еще, если вы хотите купить новые свечи для своей клавиатуры, учтите, что они могут звучать на вашей клавиатуре совсем иначе. Ведь свечи не все решают в звуке клавиатуры. Ну а на этом все. Подписывайтесь, заходите на мой DS сервер и ТК канал, а теперь конец видео.